Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение, называется оно «Над войной». Над войной ветер кружит, над войною гарь и смрад. Мы разведчиками служим, служим мы не для наград. Испытать себя войною, сохраняя мир в стране, трудно мне понять порою, сидя прочно на броне. Все мы призваны из дома в эти страшные места. Ничего тут не знакомо, не знакомо, неспроста. Пули свищут, мины рвутся, стоны, крики в тишине. Люди с жизнью расстаются, чтобы долг отдать стране. Мы сплотились перед боем, бьет вражина по домам, а из окон люди с воем, все кричат: спасите нам. Разобьем, бежать заставим эту вражью сучью рать. Им условия поставим, мол, живым их не брать. Командиры, что по штабам, видно, стали нас беречь и пошли на землю фабы, чтоб врагов предостеречь. Небо скрасили кинжалы в глубину на бункера. Камикадзе шлем шакалом. Поменялась вся игра. Спасибо.